Здравствуйте. Едешь на велосипеде и стук в заднее колесо, и постепенно он увеличивается. Буду снимать заднее колесо в велосипеде, это 26-дюймовое, и смотреть, что и как. Для этого нужно первым делом отпустить тормозную колодку, сама головка. Вот, после этого переворачиваю велосипед и снимаю эксцентрик. И выкручиваю эксцентрик с обратной стороны. Понадобится инструмент шестигранный ключ на 5. Это чтобы выкрутить винт, который держит тросик тормозной колодки. Если снимать заднюю ось, понадобится ключ на 17. Если надо будет выкручивать цилиндр, это под ключ 15 идет после гайки. И если понадобится снимать звезду с трещоткой, только говорит ключ для снятия трещотки, то ли ключ для снятия задних звезд. Понадобится вот такой ключ. И чтобы его выкрутить на 27, надо будет ключ. Так, освободил тормоз задний, перевернул велосипед. Теперь что получается? Сильный люфт на заднем колесе с этой стороны. И с той стороны. Так, разбираюсь дальше. Вот эта гайка была откручена, приблизительно сместилась по резьбе в эту сторону около 5 миллиметров. То есть я ее взял, подкрутил. На всякий случай я сейчас выкручу эксцентрик, посмотрю, как с обратной стороны закручена ли гайка. Вот, может быть, даже и выкручу звездочку заднюю и посмотрю, как гайки полностью. Болталось довольно сильно, такое впечатление, что цепные шары подшипника могли выпасть. Дело в том, что зазор сильно маленький, этого не могло быть. Чтобы выкрутить звездочку, буду ставить ключ для трещотки. Он не вставляется, потому что мешает эта гайка. Сейчас ее надо будет выкрутить. Выкрутил гайку. Очень важный нюанс. Когда гайку выкручиваете, обязательно, которая вот здесь была, с обратной стороны нужно держать за ось. С этой стороны, это с противоположной стороны держите за ось, а этой рукой откручивайте гайку. Как обычно, с той стороны, которую смотрите против часовой, это откручиваете, по часовой закручиваете. И с той стороны так же самое. Это делать надо одновременно. Вот и выкрутил гайку. Теперь вставляю ключ для снятия звезды задней, без проблем все стало. Сейчас я беру ключ на 27. На 24 и выкручиваю. Так, теперь исправляйся. Взял ключ на 24. Вот. 24. И вставляю и выкручу против часовой. Пробовал только что ключом на 24 открутить. Сильно зажато. Хотя перед этим я, когда снимал звездочку заднюю, совсем чуть-чуть поджал заднюю звездочку. То есть, когда вы крутите колесо, звезда зажимается. А если вы усилие проложите, чтобы держать звезду, придется помучиться, чтобы
открутить. Так, теперь сейчас буду снимать, точнее выкручу заднюю звезду и проверю гайку и конус. Как поджата. А гайка слабая, а как конус закрученный, сейчас проверю. То есть вы как ставили ключ, чтобы открутить заднюю звездочку и полностью выкручиваете. Если вы ключ вытащите и попробуйте повращать без ключа, то звездочка просто вращается. Звездочку я выкрутил только что. Так, это получается вот это конус. С обратной стороны сейчас я вытащу гайку, точнее выкручу гайку. Вот. И попробую подключить 15 с обратной стороны, с левой и с правой затянуто. Только что попробовал гайку с этой стороны, с противоположной на 15. Одна раскручена, вторая еле-еле закручена. Теперь надо будет приложить больше усилий, имею в виду немножко сильнее закрутить их, гайки на 15, а потом гайки на 17 с этой стороны, с противоположной, еще сильнее зажать. В прошлый раз я зажимал где-то на 2 миллиметра, теперь где-то на миллиметра 4-5 подожму. С двух сторон цилиндр ключом на 15 я поджал. Вот здесь и с противоположной стороны так же самое, если будет видно. Вон гайка, еще до гайки. Гайку я уже подкрутил. Таким образом я поджал не так сильно, чтобы ось легко вращалась. Просто я уже гайку поджал, уже не так. Она вращается. Если ее отпустить, будет гораздо свободнее вращаться. Вот. Теперь нужно накрутить заднюю звездочку на резьбу. Вот что. И чуть-чуть совершенно от руки поджимаю, как обычно. И дальше гайку буду вот эту одевать. И гораздо сильнее прожму где-то на миллиметра 4 с каждой стороны. Где-то такое усилие, чтобы сдвинулось. Теперь я аккуратно слегка накрутил на резьбу, не полностью, и полностью закручиваю звездочку. Все, звук слышите? Все, дальше не кручу. Как я ранее говорил, что ключом на 24 я не смог открутить, мне усилия не хватило. Вот газовым ключом открутил. Вот. А если еще поджать, то и на газовый ключ еще надо будет еще какую-нибудь трубу одевать, чтобы больше усилия было, чтобы открутить. Есть. Значит, теперь мне нужно... Так, ключи я вытащил, чтобы... Снимаю звезду. Вот. Звезда у меня держится довольно хорошо. Как я напоминаю, что когда колесо крутится, оно еще сильнее зажимает звездочку. Накручиваю эту гайку. С этой стороны, с той стороны у меня уже накручено. И теперь на миллиметра 4-5, чтобы она сместилась, зажимаю. Одной рукой удобно и снимать, и это все делать. Значит, что получается, на что нужно обратить внимание. Значит, на эксцентрике вот заглушка с левой стороны, их пружинка крупно обратно, она смещается узкой частью, меньшим диаметром колесу. То есть вот как здесь, меньшим диаметром втулку. Упирается с противоположной стороны, то же самое. И так продевается все это. Я вот покажу. Сначала надо будет закрутить вот сюда. С той стороны заглушка накручивается, и после этого вставляешь колесо в раму и закручиваешь.
Поставил я эксцентрик и закрутил. Вот такой вид. Теперь буду вставлять в раму заднее колесо. Поставил я колесо в раму. Закрепил его хорошо. Вот, что получилось. И нужно обратить внимание, у кого эксцентрик. Когда зажимаете, очень важный нюанс. У вас есть ось. И ось должна находиться в пазу рамы. Вот, где черная заглушка, там есть выемка. И эта ось находится внутри рамы. С этой стороны и с этой. Вот, ось. Если вы не докрутите, то получится, с одной стороны у вас в паз рамы попадает ось, а с другой стороны попадет на эксцентрик. Ось по диаметру больше и металл, возможно, толще. А эксцентрик по диаметру гораздо меньше. То есть приложено будет какое-то усилие и вместе само слабому лопнет. То есть где эксцентрик получается на оси. Вот, видите, торчит ось черной заглушки. Либо согнет ее, либо поломается. И на этом все. Как вы там будете дальше его катить или добираться с ним, кто его знает. Вот, это очень важный нюанс. Не знаю, скажет ли вам кто-нибудь об этом, кто ремонтирует велосипеды. Вот. Относительно тех, у кого без эксцентрика ось. Ну, по моей раме вряд ли получится закрутить обычную ось. Длина у нее, по-моему, 140 миллиметров. И если ее налаживать пазы моей рамы велосипедной, она гораздо короче становится. То есть эксцентрик получается гораздо длиннее. И когда его начинаю накручивать, он раму сжимает с двух сторон. С этой стороны и с этой стороны. А у кого обычная ось, которая зажимается гайками, должна быть длиннее. Иначе ее не зажмешь. Получится, что ось будет находиться с этой стороны, допустим, нормально, а с обратной стороны, вот здесь вот, где черная заглушка, вон, ось, она будет находиться приблизительно где гайка. И зажать не получится. То есть вам надо будет накрутить гайку, а вы ее не сможете, потому что ось будет короткая. И таким образом ось должна быть гораздо длиннее. Вот, поэтому насчет эксцентрика намного проще. Хотя внимание нужно всегда должно быть и следить своим велосипедом, чтобы было все в порядке. Теперь мне остается только перевернуть велосипед, зажать тормозную колодку. Тормозная колодка. С этой стороны видно гайки не будет, потому что она находится с обратной стороны. Вот что. И спокойно закрутить. И можно дальше ездить в свое удовольствие.